Один печник клал печку для профессора. Но печник заметил, что профессор постоянно не высыпается, и спросил: вы, наверное, много работаете и даже по ночам научные труды пишете? Профессор отвечает: о, нет, просто жена храпит, уснуть не могу. Печник говорит: а вы ей ноги раздвиньте, когда она захрапит, и все будет отлично. На следующий день приходит печник печку доделывать, а профессор такой весь в благодарностях рассыпается и просит объяснить причину сего феномена как интересного явления. А печник отвечает: ну, я не знаю, как это по-научному, а по-нашему, по-печному. Чтобы печь топилась, ей нужна хорошая воздушная тяга с трубой. Поэтому вы ей ноги раздвинули, тягу увеличили, вот храп и прошел.